Как тебя взяли в плен? Нормально. Вообще бодро. Впечатлительно. Грамотно. Мило. Тоже грамотно. Блистательно. Это щи, ну, в этот раз мы зашли на мышу. Да, ну давай. Да, да расскажи. Подошли к ВОПу. Мы выявили, что вход, там два входа. З однієї сторони і з іншої І вентиляція. Так, да, вентиляція. Ми виявили, що вони забаррикадовані. В ітолі ми зрозуміли, що там є притівни. Ми ж потихеньку підкрались під цей ВОП. Ну і розбились сектора. Двоєчка одна правий ход, втора двоєчка лівий вход. І ну, аккуратно, аккуратно рюкзачки скинули. Ну і слушали. Взяли гранати. Да, гранатки. І Монтана. Ну, ну розкажи. Пути, одразу сняв паука, показав нашим э, дрону, ну, нашій пташки, хто слідкував за нашою роботою. Теж пассивом було. Показав, що є антенна. Я її викинув, то есть оставив противника без зв'язку. в першу очередь. Уже этим самим ми облегчили себе роботу. Ми підкрались наверх з чипом. Мы сидели, слушали, то есть они сидели вот так в полметра. И сидели, слушали, и думали, мы примем решение, типа, как мы будем работать. Типа, по спецназу или не по спецназу, или, или не по спецназу. В итоге слушали, слушали. И что? Я вот так вот наклоняюсь ту дырку, включаю фонарик. І ну, їх там человека, вони тобто там чоловіка, я гранатки підготував рядом. Я вот так вот наклоняюсь, включаю фонарики, просто туди навалив. <рес> Пошла движуха, пацани прикидують гранати. Все. Уже гранати пішли. Да, да, побіжали, розсипались, короче, закрились в капсулі. В ітоні ми почали голосовим контактом їх, э, виманювати. У нас було четверо. Потом двое пришли, потом один человек пришел, вот по одному по двое, короче, собрались, четверо раненых было. Вот раненые пришли, как их выгонишь? Утро, тишина, вот. ну, как бы ничего не предвещало беды, вот, решили покушать приготовить. Вот. Только вот приготовили покушать, вот, услышали. Разрыв гранаты, думали, сброс это, с Навика. Потом еще граната, еще граната. Ну и в конце ребята предложили, типа, сдавайтесь, и мы вам сохраним жизнь, накормим, короче, и все будет хорошо. Сядешь, напускай. Напускай, напускай. Все. все, да, пойдет. Вот, собственно, начали выходить. Вышли. Парни задержали свое слово. Как сказали, так и они сделали то, что у нас никто не тронет, никто не будет стрелять. Сделали все четко, все грамотно. Вообще, вообще Мы даже понять ничего не смогли и ничего даже не успели. Я на ЕСВ, может, чуть полтора месяца, может, может чуть больше. А служишь Это первый мой выход. Хм. Ну и потом да? начали голосовый контакт. Да. Давайте, сдавайтесь туда сюда. Мне реально надо маленько подумать. Я говорю, никаких думать. Я говорю, выходим, у вас есть минуты. Типа. У нас тут 13 человек. <с fui> jsem, to... Да, в итоге они начали выходить. Это тяжелый 300 я попросил, чтобы они его вытащили на вход чуть-чуть, потому что нам надо дальше было дор... дорабатывать. Он бы нам просто мешал. В итоге мы вышли с ними беседовать. <ской> я сказал один, ты один, идешь со мной внутрь, дальше дорабатывать. Э, потому что мы знали, что там еще один был, типа. Дали нам время надуматься подумали, ну и решили сдаться все-таки. Жизнь пообещали сохранить. Слово офицера, ребята, говорит, живые будете, только говорит, выходите, говорит, сдайтесь говорит, добровольно. Говорит. Дал им слово офицера, что я их не убью. У меня сержант. Вышли, само собой, без оружия, с поднятыми руками. Вот, ребят погрузили в машину, увезли меня вежливо просили пройти с ребятами на среднюю позицию, проконтролировать позицию, чтобы не было российских войск. Я выполнил то, что от меня потребовали ребята разведки. Ну и потом меня отдельно привезли сюда. Сколько их? Шесть, по-моему, и... да, было. Нет, пять. Пленных а, пять и два. Два-двести. Сначала нужно им запропоновать, хочется жить или не хочется жить. ні, ми могли їх щелкать сразу, типа, ну. Надо ж і наших пацанов обміни. І плюс, може, они розкажуть какую-то інформацію, которая нам нужна в дальнейшем. Mm. І так далее. Они накапляються малими групами, ми не знаємо, откуда вони беруться, поэтому ми їх передали дальше. В наступний день ми поняли, що по спецназу, типа. не канает работает, надо работать, ну, <laughs> как разведка, типа, да. <laughs> по-тихому. <laughs> Тихенько все, подошел, подивился, послухал, да. подумал. Мы высадились на другой точке, пришли с пешочком обратно до этого же БОПа, где мы работали. Опять же, проверили следы на явности, типа, был там кто-то или нет. Опять же, закрепили, взяли сектора, проверили, и наш Кен подорвался ну, сорвал растяжку, короче, и легенькие 300 ему залетело в плечо. Я доповил, что он 300, и приехал на задачу помочь командиру взвода. Да, с тех пор, которые мы взяли в первый день, они сказали, что там 9 человек сидит, в итоге они не списали. Там действительно казалось сделать 9 человек. Но тоже мы думали, типа, 50 на 50. Может, они откатились в туман, может, не откатились. Был, был густой туман с самого утра. Эти пи*** сидели довольно-таки тихо, но работа с ними была сложнее, потому что они отстреливали, Начали прокидывать, прокидывать, гранаты, простреливать, и они начали отстреливать. На голосовой контакт они не реагировали никак. Мы их пугали танком. Ну, сказали, что сейчас приедет танк, и вам будет пи***. Если не сдадитесь, вас ага. и похоронят. В итоге я спустился ниже к капсуле, они вышли на голосовой контакт. Я им сказал сдавайтесь, будете жить. Они не выходили, не слушали, говорили дай покурить, давай покурим минут пять. Я говорю нет, типа у вас минута, принимайте решение и выходите. Когда пообещали жизнь, я попросил у них, у разведки, дай нам пять-шесть минут, по одной сигаретке покурим, говорю, подумаем, и я тебе скажу. Он все через 2-3 минуты шумит, Серега говорит, что подумали, я говорю, мы еще не докурили, дай, пожалуйста, докурим, я тебе скажу, и все, вот, покурили, я говорю, все, мы выходим. Только говорю, не расстреливай, пожалуйста, выходят 300 первые. Все, не вопрос, говорю, только броники, оружие, без оружия. И все, мы вот вышли. Ну, слово офицера дал, да. Конечно. После этих слов я вышел. Но он сказал, у нас 12-13 человек, говорит, вас 9 человек, мы уже знаем, говорит, из-за этого лучше, говорит, это сдавайтесь. Оказали первую помощь. Все, оставили. Задача у нас была а, прийти, а, закрепиться. И все, что я знаю. С базы вывезли, все. Кто там командир, что, не знаем даже. Все, нас садят на мотоцикл, оттуда увозят с лесополки и едем, идем пешком. Не, я вообще не собирался никого не стрелять, не убивать. Думал, так же и останусь, вот блинчики, там, стройкой заниматься. Но в оконцовке меня все равно отправили. Я смотрю, они выходят и выходят, выходят и выходят, думаю, сколько же там. Их вышло сначала семь человек, потом мы узнали, что еще два там прячутся. Да, я просто брал, посылал пи***а туда, говорю, ну зайди, говорю, позови его, типа, чтобы он выходил. Мы оставили одного, одного питка и он нес нам ТМки. Мы пошли дорабатывать еще один лоб. Он был заминованный, ну, обычными растяжками, мы сняли растяжки. Зачистили его, там никого не было, и все, мы остались. Работа на этом закончилась. Я думаю, більше привикаєш, типу. більше від навантаження роботи, тобто типу, постійно в роботі, в роботі, ну, ти привикаєш, адаптуєшся. Ну, типу, затягує тину немного, понял? Ну, я думаю, це із-за того, що декілька днів вдалої роботи, понял, типу, на емоціях. Можливо, і за цього. Типу. Коли тут знаходишся, переживаєш, там, а коли вже а... ти з машини вже вигрузився, все, все у тебе вже робота. Де... пошло, да. Работа, работа, то есть с холодной головой, типа, я не знаю, мысли, страха Мысли идут. Конечно, есть легенький тремор, есть адреналин, типа, есть свой страх какой-то, ну, ты делаешь то, что тебе надо делать. три, а четыре. И такой в них шикарный сын. Ну, yes, ладно.